Теперь мы тоже до конца не верили. Мы сейчас здесь. От одного слова COVID-19 мы чуть не умирали. А сейчас врачи нас уже лечат. COVID-19 и дети в Таджикистане. Досмотрите это видео до конца, и вы узнаете, как пандемия влияет на бедные семьи. Подписывайтесь на наше обновление, чтобы всегда оставаться в курсе событий. Детский фонд ООН ЮНИСЕФ в своем новом докладе представил информацию о негативных последствиях пандемии COVID-19 на здоровье детей. Эта международная организация заявила, что дети сравнительно легче переносят коронавирусную инфекцию. Однако ее влияние на уровень образования, питание подрастающего поколения и систему детского здравоохранения сохранится продолжительное время. В настоящее время 42 пациента 9-миллионного населения Таджикистана составляют дети и подростки. Государственные органы заявляют, что после оказания адресной помощи уязвимым семьям пандемия не оказала существенного влияния на детское поколение. Но вот 11-летняя Мехранес Галиулина из Васейского района находилась 5 месяцев назад с матерью и 4 братьями и сестрами на карантине. Они все болели, когда явились судоисполнители, и на основании решения районного суда выселили их из жилого помещения. Тогда родственники ее отца заявили, что дом, в котором они проживали, является их собственностью, и вся ее семья прошла карантин и лечение уже на улице, вне жилых помещений. Мехранес рассказала, что у нее несколько раз поднималась температура, и они жили прямо на улице. «Я старалась не пропускать занятия. Как только мне становилось лучше, я шла в школу, но потом опять начинала болеть», — говорила девочка. Недостаточная медицинская помощь для Мехранес и ее сестры стала поводом для обращения к президенту страны с просьбой о поддержке. Также Матлуба Иззаатова, мать несовершеннолетних детей, рассказала, что она первой в семье заболела пневмонией, вызванной коронавирусной инфекцией. Сразу за ней заболели 3 дочери и 2 сына. По словам собеседницы, до сентября она работала во Дворце культуры Васейского района, и ей удавалось свести концы с концами, однако потом ее уволили. Эта женщина говорит, что администрация школы помогла только одной из ее дочерей заплатить за пользование учебниками. До сих пор мы не получили никакой помощи. Раньше, хотя мы и жили на улице, я получала какую-то зарплату, однако и этого лишилась. Было очень тяжело, и дети решили написать письмо президенту, говорит Иззатова. Выплачивать социальное пособие малоимущим по 464 самани или $45 на семью. Это в год. Пособие будут выплачивать частями ежеквартально по $11. Для того, чтобы получить эти деньги, нужно еще подтвердить бедственное положение семьи. Для этого надо подать заявление в органы самоуправления и получить необходимые документы. Как вы относитесь к тому, что дети, да и вообще люди, живут в таких условиях, и им никак не помогает государство? Свои ответы напишите нам, пожалуйста, в комментарии. Госорганы считают, что пандемия мало повлияла на уровень жизни детей после оказания помощи малоимущим семьям. По их словам, начиная с июня до настоящего времени в рамках социального проекта Всемирного банка 50 тысяч малообеспеченных семей получили единовременную помощь. На весь проект выделено $3 миллиона США. И одновременное пособие на каждую семью с детьми в возрасте до 3 лет составило 500 самани. Те семьи, которые получили такое пособие, говорят, что хотя и для их многодетных и малообеспеченных семей это была не очень большая сумма, но в сложившейся ситуации они рады и такой помощи. Некоторые родители говорят, что несмотря на тяжелое положение их семей, они так и не получили никакой поддержки от государства. Власти заявили, что помощь в основном предоставляется тем, чьи имена были внесены в список малоимущих семей. По словам собеседников, их семьи числились таковыми с 2019 года, однако в трудный период пандемии про них забыли. Тем временем официальные лица заявили, что на сегодняшний день 70% малоимущих семей уже получили адресную помощь. Но только почему-то по документам их 70%, а если поспрашивать людей, то и 20 не наберется. Согласно недавнему докладу ЮНИСЕФ, на детей и подростков приходится 1 из 9 зарегистрированных случаев заражения COVID-19 в мире. Правительство Таджикистана воздерживается от публикации информации о возрастно-половой структуре заболевших и умерших от коронавируса, поэтому неизвестно, какой процент от заболеваний составляют дети и подростки. Учитывая, что в нашей истории ни дети, ни их мать не обращались в больницу, так что на самом деле больных куда больше. В то же время власти заявляли, что случаев детской смертности от этого заболевания зарегистрировано не было. Ну, конечно, ведь малоимущие семьи вряд ли обратятся в больницу, потому что у них просто банально нет денег, и потому смерти не будут записаны в этот список. На самом деле в Таджикистане очень сложно попасть в эти списки, потому что система не настроена. И для этого нужно очень много денег и времени, чтобы стать на учет и чтобы получить хоть какие-то пособия. И почему-то власть никак не влияет на то, чтобы пойти навстречу гражданам. Ну, а фактически оно не даст ничего, кроме головной боли тем самым незащищенным слоям. А ведь страна время от времени получает огромные транши на обеспечение малоимущих и детей. Но почему-то эти транши доходят до единиц.
Давайте распространим это видео, чтобы весь мир знал, какое на самом деле правительство в Таджикистане. На этом у нас все. Цените наше видео подпиской и лайком. До скорой встречи.